тебе надо заняться политикой. Под моим руководством. Чем? Политикой, политикой. Так я ее знаю, Ваше Сиятельство. Ну да, как английский язык, основа. Нет, только хвастаться тут нечем. Политика. Это значит прикидываться, что не знаешь того, что известно всем. И что тебе известно то, чего никто не знает. Прикидываться, что слышишь то, что никому не понятно. И не прислушиваться к тому, что слышно всем. Главное прикидываться, что ты можешь превзойти самого себя. Часто делать великую тайну. Из того, что никакой тайны не составляет. Запираться у себя в кабинете только для того, чтобы очинить перья. Но казаться глубокомысленным, когда в голове у тебя ветер гуляет. Худо ли, хорошо ли? Разыгрывать персону. Плодить наушников. Прикармливать изменников, писать доносы, перехватывать письма, но стараться важностью цели оправдать убожество средств. Ваше Сиятельство. Ау. Ну что вы, вот вся политика. Не сойти мне с этого места. Это, милый мой, не политика. Это интрига. Ну, политика, интрига. Называйте, как хотите. По-моему, они друг дружке сродни.